Никогда не слушайте эту песню рядом со своим питомцем, потому что вы станете свидетелем чего-то очень страшного. Но сначала вам завтра повезет, если вы поставите лайк и подпишитесь на мой канал в течение 3 секунд. Несколько минут назад в интернете появился видеоклип, показывающий мужчину, который, сам того не зная, запустил вирусную песню. Но именно тогда шерсть его любимой кошки начала стремительно исчезать. Все кошки знают об этом, так что отправьте это видео всем своим друзьям, чтобы предупредить их.